Нам лоточки кто-то бросил. Видать, Татьяна. Татьяна. Который котики там на праской. Тоже. Я на к нам приезжала убирать. И, и подушки приносила. Вот, спасибо огромное. Мамочка кушает. Я дала ей румашечку. Было бы. Так, форте Флору купили 230 гривен. 10 штучек, да? 10 штучек для нашей Стефани. Видео, что купил, но снял. Чек хотя бы заснял. Забыл. Вот, купил. Потом буду снимать. 95,50. Да ты. головки куриные и фаршик взял обещал же вчера этому котику шпротику обещал же я он так тянулся к этим ну все котики ха если им вкусно а так и фортифлору сверху насыпали мы ей пачечку все давай наедайся а можно трошки ему дать уже. Поесть. есть. Фаршик холодный, они пока фаршик не очень. Шпротичек, давай будешь кушать фаршик. Ты же вчера так хотел. Если на я даже, четыре ресторан собачкам отдам. Своей любимой отдам... Я тебе паски. Она пошла в туалет, какая-то. Мой хорошенькая. Но бедно худая, видно, что у нас старенькая. И... Ой, я думаю, доктор приписал и доблине. Пимучекам болезни, болезнь. думаю, что все будет расти. Надеюсь. Он ест, пока не выскакивает, соскучилась со фортифлорой своей. И она тоже человек с ума сходила, Ну, принес. Шпротив, чего ты не, не сильно я так заметил и кушал? Он сейчас быстренько нагреется, быстренько. Такая жара. Кушает. Ну, пока тут сколько... Так налазь немножко юрмашки с добавлением псилюма. Вот фаршик ест. Ну уже покушавши свою еду с псилюмом, подъедает. Пока до того, до того, пока все нормально, какает хорошо и сама. Да, лысичка моя, хочется, скажи папа, хочется. Хочется им и с хочется и гурмачки. Рядом гурмачка присыпана в Чувствовать чувствует не хочет. Все, сухой корм чтобы такой нельзя, малыша. Кошка, кошка кушает. Она любит такой пропланчик для котят. Надо как разбогатеем будет купить им мешочек. Она дешевле будет. І на дольше хватит. Все, наелося тільки. Сі, що так вийли, наче та Да, Собачки там мої, да? Черепашка і цей габкає сильно, так, аж вуха болять. Я думав, тут ще якісь є. Ты плохо же що на меня, обвинять, что я их прикармливаю. Сейчас мешочек мусор собираем. А вот фаршик нагрелся. как они? Как вы кушаете фаршик? Как вы кушаете сестрички мои? А мне не фаршики, мы сказали им Кушайте, кушайте. Ромашечку. Так, она са. А ты что, слякалася? Ты, ты что собачки гавкают. На. Там и смак, где наша. Шипушка, шипучка. Ты шипучка, смотри, она шипит. Да? Не, не шипишь, я обманул, я обману. Кушай, кушай, хорошо. И смак, где наша. Сначала не ели головы, а потом увидели, что другие хватают, поели головы. Вот, и шейки. Ну, у меня было... он уже шумит, бывает, так думаешь, что он шумит. Я, самолет вроде взлетает. Эх, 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 так, все. А это же не было. Она говорила, что в четверг уедет. Уехала в пятницу сегодня. Я в четверг принес полную самую. Сегодня, думаю, она не уезжает. Короче, надо было им побольше принести, но ничего. Тут не один, я їх кормлю. І тут уже треба глянути, що в них з сухим кормом. У них. І он є, потому... Є, потому що потім не вони що... Поганенький він. Поганенький, вони він не то, що поганенький, вони вже розбалований. у меня. А вынужден их здесь баловать, потому что здесь Макдональдс. Они выпрашивают там разные бургеры. Им дают это одно, а другое, чтобы никто не подмазал ни никакой отравы. Чтобы они не были падки на всякую штуку, что им не будут давать. Все, кушайте. Я побежал. Дальше, что там у нас с электричеством. На ясно. Вроде обещали, что свет будет.